Прежде всего, для того, чтобы, скажем так, озадачиться этим вопросом и защитить себя, нужно поднять, насколько велика опасность. Мы все знаем, для того, чтобы выздороветь, прежде всего надо осознать свою проблему и принять это. Так вот, чтобы люди понимали, с чем они имеют дело, а имеем мы дело серьезно с очень серьезной и большой проблемой. Сегодня Россия мобилизовала, и вот последние лет там 6-7 в составе информационной армии России действует более 5000 профессиональных блогеров, так называемых троллей. Каждый тролль, вот просто математику даю, каждый тролль может вести одновременно от 30 до 50 аккаунтов. Каждый аккаунт это где-то, ну вот фейковый аккаунт, где-то от 300 до 500 до 1000 контактов. Значит, в целом, значит, эта армия троллей может создать порядка 150-200 тысяч фейковых аккаунтов, и вот эта вся армия может охватить от 75 до 125 миллионов контактов. То есть, что это означает? Украина полностью ухается в этот провал, и каждый четвертый житель Европы может быть атакован армией российских троллей. Ну, вот, собственно, почему им удается проигрывать все реальные войны, но выигрывать практически все информационные войны, которые мы видели со стороны России последние время. Далее, в качестве математики, Россия на реальную армию сегодня тратит порядка до 50 миллиардов долларов в год, на информационную войну от 3 до 5 миллиардов долларов. И мы видим, что результат информационной войны на порядок больше дает эффект для России,